Всем здорово! Сегодня новые, самые интересные, дымящие и скандальные истории с Reddit, которые вы, несомненно, любите, на тему «Девушка, ну поймите же, я здесь не работаю, погнали!» Не только я здесь не работаю, здесь вообще никто не работает, это моя квартира. Кратко, леди ошибочно считает, что моя квартира – часть бара на нижнем этаже здания и спешно ретируется, когда выясняется, что это не так. В общем, я живу в маленькой квартире над баром с действительно хорошей кухней. Со временем я подружился с владельцами, оказавшимися замечательными людьми. В прошедшие выходные около полуночи в баре было довольно шумно, поэтому я спустился, чтобы пожаловаться на это. Они сказали, что вряд ли смогут повлиять на уровень шума, причина в компании, смотрящей игру. Но если я зайду к ним чуть позже на неделе, они бесплатно накормят меня ужином в качестве извинения. Это подводит нас к событиям завтрашнего дня. Я поздно пришел с работы и не хотел готовить, поэтому решил воспользоваться вышеупомянутым бесплатным ужином. И пока я ел, в баре стало шумно и тесно, поэтому я попросил, чтобы мне завернули еду с собой. Хозяин заведения сказал, что я могу просто взять тарелку к себе наверх, если верну ее либо позже сегодня, либо на следующий день. Когда я уходил, все еще закидывая в рот картошку фри, то заметил женщину, машущую мне рукой со своего столика. Я предположил, что она смотрит на официанта позади меня, поэтому никак не отреагировал и вышел на улицу, неся в руке свой ужин. Затем я положил тарелку, чтобы открыть дверь, и пока рылся в кармане, почувствовал, как кто-то резко хлопнул меня по плечу. Я обернулся и увидел ту самую леди, которая махала мне. Она сказала: «Хватит меня игнорировать. Я сделала заказ почти 40 минут назад и до сих пор не получила свою еду. Это неприемлемо». Это точно была неправда, потому что, беря в расчет время, потраченное на упаковку, я никогда не ждал дольше 30 минут. Я не понял, что она хочет, и спросил: «И? Что значит «и»? Как вы собираетесь исправлять ситуацию? Я требую скидку». Теперь, понимая, что случилось, я сказал: «О, я там не работаю. Вам нужно обратиться к кому-то в баре». Поворачиваюсь к ней спиной и открываю дверь. «Не ври мне!» Она смотрит на меня, поднимаясь вверх по лестнице. «Я знаю, что вы, ребята, просто прячетесь у себя там вместо того, чтобы работать. Я хочу поговорить с владельцем». «Леди, это моя квартира. Пожалуйста, оставьте меня в покое». Говорю я, держа дверь открытой, пока наклоняюсь, чтобы забрать еду. Но девушка не стала ждать. Она проталкивается мимо меня и буквально кидается вверх по лестнице, продолжая кричать: «Вам, ребята, лучше вернуться на свои рабочие места. Там целая куча людей ждут обслуживания». Что за ерунда? В тот момент она достигла вершины лестницы и теперь оглядывала мою квартиру, понимая, что единственный человек, на которого она накричала, это моя золотая рыбка, которая, я уверен, после этого не была в настроении обслужить ее. «Видите? Убирайтесь из моей квартиры». Злой, уставший и мечтающий о бургере на тарелке в моей руке, выкрикнул я. «Ну, это не меняет того факта, что я долго ждала свою еду, и это недопустимо. Видимо, смотрит на мою тарелку. Вы знаете владельцев, поэтому я думаю, что вы все равно должны поговорить с ними о моей ситуации». Что за бред? Убирайтесь. К этому моменту мое терпение лопнуло, и я двинулся в ее сторону, желая спроводить ее вон вниз по лестнице. «Не трогай меня! Если тебе все равно, значит, я найду кого-то, кому есть дело». Она побежала вниз по лестнице и захлопнула дверь на выходе, но не раньше, чем выкинула пару моих туфель на улицу, которые мне потом пришлось выйти и забрать. Позже, в тот же день, ближе к ночи, я вернул тарелку и встретил владельца бара, и он рассказал, что дама вернулась и устроила истерику. В конце концов, вышибала просто выставил ее. Я до сих пор не могу поверить, что она все еще пыталась вести себя так, как будто была права, даже после того, как поняла, что стоит в моей квартире, а не в ресторане. Апдейт. Некоторые люди сказали мне, что она посягнула на мою собственность, но многие из вас также будут удивлены и напуганы, обнаружив, что в моей стране в ее действиях технически не было ничего противозаконного, пока она не захватила или произвела порчу моей частной собственности. Я не работаю здесь. Здесь это мой дом, который принадлежит мне и который я хочу привести в порядок. Несколько лет назад я был обыкновенным ребенком, только что окончившим колледж, и не имел ни малейшего представления о том, что делать дальше со своей жизнью и чем заниматься. После того, как мать переехала за границу и мне был оставлен дом, меня можно было смело назвать счастливым домовладельцем. И летом, чтобы наладить свои финансовые дела, я решил поработать в компании, которая занималась покраской
застройкой зданий. Следующим летом я оставил работу маляра и пошел работать фельдшером скорой помощи, что означало, что иногда у меня был 1 или 2 полностью свободных дня. Я заметил, что мой дом нуждается в покраске, поэтому решил сделать это сам, так как уже овладел нужными навыками. У меня были кисти, краски, время и немного пива, поэтому я решился на это во вторник днем. Я занимался покраской рамы входной двери, одетый в старые белые брюки и футболку с отрезанными рукавами, когда решил присесть, чтобы дать грунтовке высохнуть и выпить пиво. Я радостно уселся на нижнюю ступеньку, как вдруг заметил личность типа «позовите мне менеджера», с лицом, словно она только что съела 12 лимонов, которая уставилась на меня, стоя на тротуаре. Моя передняя лужайка довольно длинная и спускается вниз по склону, но даже отсюда я мог видеть, как на ее шее нервно пульсирует артерия. Рядом с ней была собака, поэтому я просто махнул рукой и сказал «милая собачка». Я думаю, что эти мои слова сломали в ней какие-то невидимые шлюзы, и она буквально излилась на меня руганью, из которой я понял максимум 30%. Суть такова: как вы смеете пить на работе в этом замечательном доме? Вы не заслуживаете сидеть здесь, прохлаждаясь, и тратить впустую деньги, нажитые непосильным трудом хорошего, образованного господина, владельца этого места. Пока я пытался уложить сказанное ею у себя в голове, она все еще извергала на меня свое недовольство, которое завершилось победным: необразованный, ленивый, грубый тунеядец, пьяница и иммигрант. Что не так с этой страной? Ну, я белый, в смысле, действительно белый, светлые волосы, зеленые глаза, родился и вырос в старых добрых штатах, в частности в этом доме. Возможно, я похож на какого-то коварного иммигранта издалека, поэтому я поднялся и направился к ней, но не раньше, чем вскрыл еще одну банку пива. Ее буквально трясло от гнева и негодования. Ее собака дернулась на поводке в мою сторону, чтобы поздороваться, и поэтому я наклонился, чтобы погладить ее, когда эта женщина сказала: «Хорошо, что вы должны сказать себе?» Я поднимаюсь во все свои 6,2 дюйма роста, которые значительно так возвышаются над ее 5 дюймами, но она не отступает, после чего начинается следующий разговор. Я спрашиваю: «Здравствуйте, мэм, в чем проблема?» А она издевательски отвечает: «Ты сидишь там и прохлаждаешься, тратя деньги хозяина этого дома, которые он тебе платит за то, очевидно, чтобы ты и дальше мог быть ленивым пьяницей». «О, мне платят?» Это кажется довольно странным, потому что я никогда не думал, что должен платить самому себе. Но, пожалуй, было бы забавно попробовать. Она, очень медленно соображая: «Платить самому себе? Не смеши меня, такой бездельник, как ты, не смог бы позволить себе купить такой дом. Чтобы получить хорошую работу, нужно хорошее образование». Мне стало любопытно, в чем причина ее гипертрофированной фиксации на образовании, но, учитывая тот факт, что мне, в общем-то, все равно, я просто решил развлечь ее беседой настолько, чтобы окончательно вывести из себя. Может, если я постараюсь, у нее от злости взорвется голова. Я говорю ей: «Ну, я не покупал этот дом. Его купила моя мама, но она оставила его мне, когда переехала за границу после того, как я окончил колледж». Она, ухмыляясь, отвечает: «О, вы ходили в местный техникум, известный своей бестолковостью. Только кто-то вроде вас, работающий маляром, может пойти туда». На самом деле, если вы посмотрите на мою футболку, то увидите, что там написано «Школа легкой атлетики Лиги Плюща». Это место, где я учился и занимался спортом. Из-за этого я в хорошей форме, и поэтому я решил, что буду продолжать в том же духе, работая над улучшением собственного дома, имея при этом в запасе несколько баночек пива, чтобы охладиться в этот жаркий день. Это вы, вероятно, учились в техникуме, потому что если да, боюсь, вы не сможете этого понять. Маленькое уточнение. В техникуме, где я получил свою лицензию фельдшера скорой помощи, нет ничего плохого. Просто я хотел посмотреть, как она лопнет от злости, и, о боже мой, именно это с ней и случилось. Ее глаза расширились больше, чем я полагал возможным, а ее рот задвигался так, как у пожилых людей, когда они подкручивают губы, словно потеряли свою вставную челюсть. А завершилось это тем, что она запрокинула свою мерзкую голову назад и плюнула на мою футболку. «Ты, вероятно, украл ее у кого-то, неблагодарный кусок дерьма», — сказала она. Окей, не очень понятно, за что я настолько неблагодарен и с чего это меня оплевали, поэтому я сказал ей, что да, это было весело, но я собираюсь продолжать покраску, и повернулся к ней спиной, чтобы вернуться на свою лужайку. Она схватила мою рубашку сзади и попыталась оттянуть меня назад, но у нее не получилось, поэтому я обернулся и оттолкнул ее от себя. Она плюхнулась на спину, как футболист высшей лиги, катаясь по моему газону и воя, словно ее подстрелили, при этом отпустив поводок собаки, которая тут же подошла ко мне, чтобы я ее погладил, довольная как слон. Ее тирольское пение
Откровение заставило многих людей, в том числе моих соседей, выйти на улицу. Они подходили ближе, и я рассказывал им, что произошло, и просил их дать мне телефон, чтобы вызвать полицию. Мой был в доме на зарядке. Они смеялись и вручали мне свои телефоны без лишних вопросов, после чего я сообщил копам, что на моем газоне орёт и извивается что-то совершенно несуразное, и попросил, не могли бы они прийти и убрать это. Я вернулся к своей работе в то время, как мои крутые соседи, вероятно, уже взяли попкорн. Чуть позже я услышал, как прибыли полицейские. Сумасшедшая все орала, как резаная, а после начала яростно выкрикивать полицейским историю о воинственно пьяном проходимце, который зачем-то красит чужой дом, который преследовал ее с бейсбольной битой и сломал ей руку в нескольких местах. Ее указывающий перст в следующую секунду был направлен в мою сторону, поэтому я спустился и рассказал копам всю историю. Они посмеялись, видимо, уже зная, как зовут нашу чокнутую, и поэтому сказали ей, чтобы она снова позвонила своему мужу и попросила забрать собаку, после чего надели на нее наручники за нарушение общественного порядка и хулиганство. Собака, кстати, тусовалась со мной до тех пор, пока муж, рьяно извиняясь, не пришел и не забрал ее. Он также сообщил мне, что они находятся в бракоразводном процессе, так что, возможно, это сделало жену более сумасшедшей, чем обычно. Слава богу, я больше никогда не видел эту даму, но у меня сложились приятельские отношения с ее бывшим и его щенком. Все хорошо, что хорошо кончается. Ну что, тебе понравились истории? Мне очень интересно, кстати, случались ли похожие ситуации в твоей жизни или у твоих родственников и знакомых, когда их принимали не за тех, кем они являлись на самом деле. Расскажи обязательно свою историю в комментариях. Благодарю за просмотр. С вами был Саша Бодряк. Всем удачи и до скорого!